абсолютно новый для меня, я первый раз на этом водоеме. Э, взял поплавочную удочку, э, взял два фидера, э, поплавочную с катушкой, карповую и поплавочную на карася. Взял два фидера, э, попробую сейчас. Э, единственное, что я не готовился практически, то есть я не брал, не делал горох, не делал. Я взял просто баночку сладкой кукурузы и баночку зеленого горошка. Э, сейчас прикормлю место, где буду ловить поповочную удочку, ну и два фидера Рыбалка сегодня экспромтом у меня получается. Как уже получится, так получится. Глубина вместе лова приблизительно полтора метра. На большую глубину я лезть не хочу. Потому что все-таки лето и рыба вряд ли будет держаться на глубине. По боожную удочку я одену одну кукурузку, одну горошинку зеленую. Сейчас просто ее заброшу и с рогатки прикрою. Вот такой монтаж. Я кукурузу и горох давно уже не одеваю на крючок, а давно а пользуюсь вот такой вот оснасткой. То есть крючок у меня абсолютно свободный для того, чтобы рыба подсекалась сама. возникает на рыбалке вопрос как прикормить место в котором ты собираешься ловить я пользуюсь вот такой вот легенькой рогаточкой небольшой как пользоваться рогаткой сейчас я покажу не надо надо рогатку поворачивать вот так вот вниз и вот таким навесиком в сторону поповка я буду сегодня на рыбалке еще использовать два фидера, не буду ничего выдумывать, обыкновенная пружина с двумя крючками. Просто пружинка скользящая 20 грамм и два крючка. Вот моя оснастка готова в сборе по одной кукурузине, приманка. первая поклевка уже кого-то я тяну причем кого-то очень непоганого 400 коробочек. На кукурузу клюну очень хорошо, жадно кушать хочет. Вот такая первая рыбка сегодня. У меня нету никаких забабонных штучек. Я первую рыбку не боюсь отпустить обратно в воду. Вот. Пускай растет большой. І найкращі вітання усім шанувальникам кльової рибалочки, усім шанувальникам активного відпочинку. Знову ми Пашиною сидимо на місці і сьогодні нові пригоди і нова водойма. Приїхали ми в натівці Хмельницького району. Водойом красивий, водойом великий, риби, як я віжу, дуже багато. Людей. Ми будемо ловити мирну рибу, будемо ловити карасей, карпов, може бути і мур попадеться. Условия рибалки здесь доволі приємливі. 150 гривень світловий день можна ловити на 4 снасті. Коробчаків менше пів кілограма випускати. Я б навіть казав до кілограма треба випускати коробчаки. Так, ну, да, тому що якщо попадеться щось хороше, то мені звісно можна взяти. а Маленький коробчик постараюся. Обмежень по карасю немає і в принципі обмежень по загальній кількості кілограмів теж немає. Все, що зловити, ну, більше ніж тих пів кілограма коробчак, це все ваше. Паш, що б сьогодні ловити? Я використовувати буду два фідери, я взяв поповочну карпову і просту удочку на карася. Ну, в процесі рибалки буду показувати, що я делаю і як я користуюся я цим місцями. Ну, у мене сьогодні виходить експрес-рибалка, тому що я часто до 9 годин, тому я не розкидав свою батарею, поплавок один на карася. Жінка в мене каже, не привозь мені, мені. Давай, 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 коропів. Маленьких, їх... маленьких таких сладеньких карасів. Так. Ну, це здорово. Мы все, пробуем. Пробуем, ловим рыбу. красивый капут, На простую попугочку под берегом попался вот такой вот зеркальный коробчик. Я его, конечно, отпущу. Но хочу показать, какой он. Он черный. Это короб цыган. Короб, короб цыган. Мы его отпустим, пускай живет. Добрый день. Мы с передачи «Клевая рыбалка» заехали в магазин «Карп», который находится по Подольской 93. Этот магазин является нашим партнером в передаче. Ну и сейчас мы пройдем и посмотрим, что этот магазин продает, то есть ассортимент этого магазина. В магазине представлены торговые марки ведущих рыболовных фирм мира, например, такие как «Шимана», как фирма «Джексон», как фирма «Мистраль». Плюс такие производители крючков, как Овнар, как Камакацу. Вы можете посмотреть ассортимент катушек, ассортимент лесок, плетенок, оснастки на карпа, карповые поводки, сигнализаторы, всевозможные монтажи на карпа, пакеты ПВА. Вертлюги, офсетные крючки, крючки простые, также огромный ассортимент воблеров ведущих фирм мира, всевозможных блесен, вертушки, колебалки. Ну и конечно удочки. Удочки от самых простых для начинающих рыбаков, так же как для профессионалов. Плюс, что еще немаловажно, очень хороший выбор приманок. Наживок, приманок, то есть... Всего того, на что надо ловить рыбу. Это приманки украинских производителей, это венгерские приманки, дипы, искусственные всякие наживки, ну и натуральные, точно так же. Большой выбор в магазине рюкзаков, всевозможных сумок, чехлов для удочек, ну и, конечно, рыболовной одежды термобелье, сапоги, ботинки, все, что нужно на рыбалку. В магазине представлены большой выбор силиконовых приманок, твистера, виброхвосты ведущих фирм мира, таких как Манс, как Кайтеч, Бейтбриз. Самые ходовые модели. Есть и украинская резина. То есть в этом магазине есть абсолютно все, от начала до конца, что нужно на рыбалку. Мы приглашаем всех рыбаков города Хмельницкого посетить магазин Карп. Мы работаем с 10 до 7 каждый день без выходных. Наши продавцы-консультанты всегда будут рады вам помочь, собраться на рыбалку и просто на отдых. на федера вот такие вот красивые караси, такие грамм 150 очень вкусные толик пожарит расскажет я прикормил там на одном месте Мне надо что-то надо что-то с этим делать надо ловить на что-то одно потому что дела не будет Карасик поменьше, этот карасик поменьше. Тоже такой вот уж. Бьет практически сразу. Ой, красота. На простую удочку такого карпика увидеть одно удовольствие. Он удочку даже гнет. Я его даже из воды не буду вынимать так аккуратно в воде. Я тут постараюсь отцепить. простую удочку под берегом попался вот такой карпик. Но этот уже похожий на карпика. Но я его все равно отпущу, пускай растет больше. Я попробую ловить на выползка. Отрываю вот такой кусочек выползка и аккуратно его насаживаю на крючок, полностью выпускаю крючок наружу Вот таким образом. То то есть пускай он у меня этот кусочек червяка болтается. Главное не дать ему выровнять удочку, потому что если выровняет, то порвет леску по-любому. А так он гнется и все нормально. Сейчас я. О. Этот карпик уже побольше. На червяка клюют маленькие карпики, а на зеленый горошек все-таки попадается побольше карпик. Вот этот уже сопротивляется. убежать на тоненькую леску и на вот такой вот маленький крючочек посмотрите какая морда у карпа и насколько маленький крючочек у меня есть обыкновенные навозные червяки я сейчас еще попробую что будет клевать на червя вот такие они у меня не крупные тоненькие это и лучше, потому что толстый червяк на такой крючок паршиво одевать, я их одену пучком. Такой у меня получился аппетитный пучок. Ромка, смотри, мы сейчас это самое, я буду забрасывать и ты мне сразу, потому что клевать может сразу. Коблик, тебе слово. Результаты сегодняшней проверки на водоемах ну, э, На наставочек мы приехали здесь година, пятого 6, зараз ми ну, будемо вже мы Три з половиною часа ми ловили Риба ловиться ловится неплохо, даже можно сказать очень хорошо ловится. Карасей ми поймали где-то около десятка. Карпики клюют всякие разные. Попадаются очень маленькие. Ну, конечно, желательно подождать до осені, когда они подрастут, и тогда їх ловити. Рыба есть, рыбы много, Клювало практически на все. На червяка, на горох, на опариш. Ну, я ловив на опариша, причому ловив абсолютно без підкормки. Я думаю, якби прикормити, то б карасів набагато більше зловили, але не в тому ціль, щоб кількість вона показати, що вона є. Тут треба ну, таке трохи двояке враження, двояке враження від чого? Риба ще занадто мала. Якщо чесно, то я десь не розумію господарів цього ставочка, рибаки різні є. Ми випускаємо, а є такі, що і такого коробчака будуть брати. Треба дивитися і результати рибалки це на совісті кожного. На, хто сюди приїжджає. У нас з совістю все в порядку, ми маленьку рибу, маленьких карпіків просто. Ми всіх карпиків відпускали, які ловили, ми взяли тільки карасей карасенімко. Ну, власне, знову ж таки, якби ми трошки були краще підготовлені, воїли, горох, крупніший. Може, Це вдалося поймати більшого карпу. Ми, ми приїхали експром, кидався. цього. И, в принципе, даже, даже нормального гороха у меня не было. Баночка зеленого горошка, баночка кукурузы, червяки, опарыши. Ну, а так столочек гарный, лесочек такие, Тихо, спокойно. Мы увидели, как льет, как топится популок. На самом деле, отдохнули на речке. Ну, По-моему, все сутки. Тошки бы больше часа, правда? Да, да. Времени никогда не хватает. Толику на работу, мне на работу. Все равно мы нашли время и приехали на рыбалку и занимаемся рыбьими Теж не сидіть дома на дивані, удочку в руки. і вперед аби, на рибалку. Вперед. Да. Будьте здорові, зустрінемось на телеканалах Ексклюзив та ТІ Плюс у передачі Кльова рибалочка. До свіда.